Всем доброго утра. У меня сегодня вот такой завтрак. Зеленый чай и рыбка, запеченная вчерашняя. Такой у меня завтрак будет. Всем хорошего дня, отличного настроения. Норму воды свою я пью. 250 я выпила стакан. Водичку надо пить. Барсюка, что ты чихаешь? Простыл, что ли? Всю ночь покоя не давал. А что? Ничего, на улицу хочет, а мы его не пускаем. А почему? Потому что. Чё? Всем привет, мои хорошие. Сегодня у нас суббота, муж сегодня дома, и мы решили навести порядок у нас в огороде. Мы ничего не сажаем, у нас здесь собаки вольно гуляют, у них здесь будка большая, поэтому нужно навести порядки, все почистить, пожечь. И как раз я здесь тоже работаю, тоже физическая нагрузка, это хорошо. Вот наши собачки. Да, это Тойка наша. Тойка? Да, Тойка. Это наша Тойка. Погода сегодня хорошая. Не скажу, что холодно. Хорошая погодка. Вот наш Барбосик. Барбос! Иди сюда! Иди сюда. Два друга. Ну что ты на меня постоянно цепляешься? Вот они вместе в будке живут. Дружат. И оба найденыши. Тойку мы нашли щенком. Ее выбросили около реки. Она почти там тонула, уже практически в воде была. Щенят выбросили. Вот. А Барбос был уже достаточно большой. Ему, наверное, уже можно год-два. Такой кобелек был взрослый. Но очень умный. Играть любит. Что не возьми, что не кинь, все. Сейчас, если бутылка где пластмассовая, это для него вообще. Это игрушка номер 1. Да, Барбос? Это игрушка номер 1. Все. Больше ничего ему не надо. Ага, включили себе, хозяина включила себе. Побежала. Включила хозяйку. Что там? Что там, Тоя? Посторонние, чужие? Вот такие дела. Муж рвет, а я где могу, вырываю. Потому что корешки разные бывают. Бывает очень сложно вырвать. И ношу. Сейчас эту кучку нарвал. Сейчас пойду. Буду носить и в костер. Там у нас еще старое барахло какое-то было. Старый стол там у нас. Мы его давно уже вынесли сюда, но никак не смогли все это дело попалить. Полить у нас запрещено. Можно полить с 15 октября. А весь сезон летний нельзя, у нас штрафы. Поэтому вот так. Ну все, по команде побежали. Так. Ладно, пойду, друзья, работать, мужу помогать. Еще у меня в планах суп сварить гороховый. Фасоль, ой, горох я там уже замочила. Буду суп сегодня варить фасолевый с тушенкой свиной. А у меня, конечно, будет не суп, а что-то другое. Правильное питание.
Хорошо, конечно, иметь свой двор, иметь свой какой-то огород. Ну, я имею в виду земельный участок. Ну, все это надо за ним все смотреть. Все смотреть, все ухаживать. Без этого никак. Все зарастет. Риша, уже почти травы нету. Уже все вырвали. Вот этот кусок остался. Мешок мусорный. Да? Ну конечно. Да иди отсюда. Иди. Все. Все, все. Все, молодец. Да, конечно. Это у нас была старая черешня. Мы ее спилили. Вон там вдалеке. Вот надо еще будет допилять ее. Уже ее с нее толку не будет. Во-первых, она не очень хорошая черешня. Поэтому хотим новую посадить. Хорошую. Вот такой у нас сегодня субботник.